Сейчас мы пойдем в аквапарк. Если вдруг что, я вставлю из интернета кадры об аквапарке. Ну а что получится заснять, то и засниму. Секс ловишь? Нет. Мне сейчас надо будет ресницы смывать. О, мне тоже, кстати. А хотя у меня водостойка тоже. Но все равно. Ну, у меня как бы тоже, но я немного переживаю. Если я глаза тереть буду. Лучше все-таки. Если я глаза, например, тереть буду.